Далее читать молитву всем святым и бесплотным небесным силам, молитву святителю, тропарь, кандак и величание. Молитва всем святым и бесплотным небесным силам. Боже святый, во святых почивай, Тресвятым гласом на небеси от ангел воспеваемый, На земле от человека во святых своих хвалимый, Давай святым твоим духом кому ж да благодать По мере дарования Христова, И тою поставивай церкви твоей, Святей, о вы апостолы, о вы пророки, о вы же благовестники, о вы пастыри и учители, их же словом проповеди. Тебе самому действующему, вся во всех, мнози совершишася святии, в каем ж дороде и роде, различными добродетелями, благоугодившие тебе, и к тебе нам образ добрых подвигов своих оставившая, в радости пришедшие, готови в нем же самим искушений быша и нам напаствуемым помогати. Сих святых всех воспоминая и их богоугодное похваляя житие, тебе самаго в них действовавшего, восхваляю, и о них благотворение Твоя дарование быть и веруя. Прилежно молю Тя, святе святых, дашь ми грешному последовать их учению, паче же Твоею вседействующую благодатью, небесное с ними сподобитеся славы, хвалище пресвятое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа вовеки. Веков. Аминь. Вовеки веков. Аминь.